Дяди, тети, здрасте. У нас сегодня вот такой вот динозаврик или слоник, или как его назвать, в ремонте. Проблема то, что он не хочет запускаться. Вот сейчас запустился. И вот в такой момент он останавливается. Если взять его крутить просто, ух ты, тут еще откручено, вот тут все. А хозяева жаловались, что подтекает вода. Да. Короче, когда крутишь, вот легко, раз, зажимает. Легко. А потом опять раз. Ну так временами подкусывает. Но одна беда или проблема, что вот это вот с этой стороны, когда откручивать, оно все тут заржавело. Придется сорвать шляпы, потом высверливать эти шпильки, ну или болты высверливать, а потом нарезать опять резьбу. Ну, короче, как-то так. Поэтому сейчас будем что-то делать, разбирать, смотреть. Вот оно в одном месте подклинивает. Такие страшные вещи творятся. Все вот так ржавчиной забито. Короче, в этом расширительном давления, наверное, уже нету. Резина или груша уже тоже, наверное, исчезла. Короче, тут черная вода, грязная, вонючая была. Ну вот как раз она и видно, где она цеплялась. Вот одна сторона, вот это и терла. Самое больше так вытерто. Короче, что так он и получилось. Одно все-таки, те открутились, одна все-таки обломалась. Или обломался болт. Сейчас его надо будет выкрутить. И, наверное, надо какую-то, ну, в первую очередь, вот там все вычистить. Потому что там понарастало так. Ну, вот об это и терлось. Ну и выкрутить и собрать все на место. Наверное, прокладку еще надо будет кинуть. Чуть-чуть толще сделать. Или нет, лучше не надо, потому что будет плохо качать. Или дольше будет качать. Но так бы хотелось, хотя бы на миллиметр. Чуть больше. Да даже какой миллиметр. Сейчас аж замерю. Вот толщина. Тут и сколько? 4,4 миллиметра. Да, даже полмиллиметра нету. Ну, можно попробовать бросить, вырезать, бросить на герметик, потому что резинка, которая, кольцо резиновое, почистить от ржавчины. Надо его. Вроде бы еще не сильно деревянное. Ну, короче, как-то так. Сейчас будем что-то делать. Вернее, завтра будем уже делать.
потому что у нас уже сколько уже опять 1:30 ночи, как всегда. А для вас это раз и утро уже. Время так хорошо, когда снимаешь, пролетает быстро. Короче, за ночь то, что вычистил тут, повычищал тут, видно, как блестит, то сейчас вот такая кучка мусора получилась. Вот это все, но это нет, это не то, вот это вся куча. Помимо той, половина кучи, наверное, высыпал отсюда еще, сразу полоскал. Ну, это проблема уже будет на выброс идти. Потому что тут резьбы уже нет. Куда цепляться. Пошел на центральный склад, где Валера говорит. Нашел вот такой вот. Почти новый. Но одна разница в том, что тут надо подкачивать, создавать давление в этом вентиле. Вот. Накачиваем тут вроде 1,5 атмосферы должно быть. Ну, 1-1,5, может быть и меньше. Так, а тут мембрана стоит где-то посередине. Она так не пропускает воду. Но когда вот дуешь, она не продувается. С этой стороны такая пробочка. Закрывается на всякий случай, если мембрана прорвется там или что. Ну так. Будем собирать с этого теперь. И столкнулся с той проблемой, что думал сначала получится приварить штырек какой-то металлический и выкрутить его. Но оно настолько все заржавело, что невозможно выкрутить. Поэтому сейчас накернил. И будем сверлить. Сейчас Ольга сверло привезет. Сверло на 3. И будем потихоньку сверлить. Короче, раздолбал я это гнездо. Начал сверлить на 3. Ну и ушел. Что-то чересчур уверенно начал давить, не смотрел, куда шло. Рассверлил сейчас на сколько там, на 8. Но было на 6. Рассверлил на 8. Эти прогнал. Ну и сейчас вот добавим сюда болт. И у нас будет прикручиваться вот таким вот макаром. Сейчас все собираем, чистим, и герметик. Ой. Герметик будет у нас вот этот, как всегда, казанский. Вот, наверное, во всех так бывает. Или, наверное, только у меня. Когда надо просверлить что-то маленькое, там, например, сверло на 3, на 2, на 4 надо. Их нету. А когда не надо, так они все время на видном месте лежат. В данном случае у меня все закончилось. Поломал. Кому-то пораздавал, и в итоге, как всегда, сам без сверл сижу. Надо будет запас пополнить. Это как раз отдам насосы.
на эти $2 купить сверл. Мы тут типа ремонтируем этот насос. Да, еще что хотел показать по поводу прокладку ложить не будем, потому что тут вал вроде как кривоватый. Это мне показалось. Ну, короче, в одном месте зазор. Да не, хотя ровный. Зазор не будем уменьшать, потому что вот видно вот это место. Оно уже там раковины. И вот эти раковины, они, ну, должно быть минимальное там зазор. И вот эта вот раковина, она будет разрастаться и воду будет плохо качать. Мы сделаем прокладочку, с герметика, и все будет нормально. Потому что этот насос уже будет как работать последний раз, наверное. Доработает свои, и все на этом. Ну и по-любому фиксатор резьбы, куда без него. Все собрал, он накрутил новый, как его там, гидроаккумулятор. Ну что, сейчас работает без проблем, не останавливается. Ну, и оно так чувствуется, что легко крутится, без заеданий. Долго маслать не будем на сухую. Тут, что тут? Ну да, может кто-то повозмущаться, что вот такое соединение неправильно. Неправильно оно, да, но как-то так люди делают сейчас. Как сделали, так и сделали. Что тут поделаешь уже. Тут он на 8 болт. И тут на 6. Ну, тут пришлось вот такой, потому что другого не было. А тот, что стоял у нас, вот, это проблема, наверное. Что там? А вот нашел. У него нет шляпки. Ну, разрезать это, колхозить не буду. Не хочу. Еще момент один, чтобы снять вот эти вот болты, если не получается их открутить, вот как вчера морочился, то можно болгаркой вот так вот срезать их за подлицо, шляпу. Если, ну, на одном я делал, что все три срезал, и просто потом эта крышка снимается со всей этой лабудой, и все. И все, оно потом выкручивается. Ну, в основном выкручивал так, высверливал. Вываривал. Привариваешь и откручиваешь. А вот это вот пришлось высверливаться. Так что как-то так. Всем спасибо за то, что смотрели. Всем большущий привет. И главное, не болейте. Ну и по скриптум, наверное, надо рассказать по поводу этой регулировки. То есть большая пружина у нас регулирует нижнее давление. То есть выкрутили ее, например, и подали воду и накручиваем, пока не включится пружина. То есть она должна включаться, ну, докручиваем ее, чтобы она включалась на 1,5. А когда уже включается у нас на 1,5, то есть проверяем, сбрасываем, тогда регулируется уже
маленькая пружина, которая регулирует верхний порог. То есть она должна где-то до 3. Но когда мы отрегулируем ее до 3, что она будет накачивать, то получится, что нам надо будет, ну, нижний порог тоже будет завышен. И уже после этого мы можем чуть-чуть ослабить, подкрутить саму маленькую пружину, чтобы она у нас, ну, подрегулировать, чтобы она включалась на 1,5 и выключалась на 3. Здесь маленькая за отключение высокого давления, а большая пружина за включение на низком давлении. Как-то так.